Круто. Если хочешь, можешь присоединиться к нам. Да, мы идем на кладбище, чтобы писать там стихи о том, как бессмысленна жизнь. Нет, спасибо. Я люблю жизнь. Как это? Тебя же бросили. Ну да, и это очень грустно. Но в то же время я рад, что что-то может заставить меня так грустить. Понимаете, я чувствую себя живым. Я чувствую себя человеком. Раз мне сейчас так плохо, значит, до этого было по-настоящему хорошо. Так что я должен пережить плохое, как пережил хорошее. Наверное, это называется чудесная грусть. Хоть, наверное, звучит глупо. Еще как глупо. Нет, вовсе и не глупо это звучит. Спасибо, что предложили мне присоединиться. Но, честно говоря, лучше я буду плакать слабаком, чем педрилой готиком. Увидимся, Стэн.